Мы Дерево Мира Мы садим его в память у тех, кто погиб безвинно в войне в на территории Украины. Мы садим его в память у всех тех, кто погиб на Майдане в небесной судне. Мы садим в память у всех тех, кто погиб в зоне АТО. Мы скорбим о мирных жителях, о военных, которые погибли. Это дерево называется Секвоя, оно адаптировано к условиям Украины. Дерево живет более тысячи лет и вырастает иногда до 100 метров. Мы надеемся, что это дерево будет расти и будет живой памятью у всех тех, кто погиб во имя свободы и независимости нашей страны. А когда вам пришла такая вот идея? Кто был инициатором? Инициатором идеи это была идея совместная, как родилась в организации более молодоказанская, в организации ВАЛ. Организация ВАЛ это наши, в общем-то, десантники, наши друзья. Мы организация больше молодежная, более молодоказанская. А звідки вы взяли це дерево? можливо, десь Это нет. Это дерево нам э, подарили наши друзья Западной Украины абсолютно бесплатно, хотя, наверное, оно на стоит дорого. Это дерево было адаптировано для условий Украины академиком Дейнека. Росло оно в Тернопольской области. И мы его привезли оттуда позавчера, дали его нам бесплатно. Это дерево является сыном или дочкой секвой, которая уже выросла на территории Украины. И вот это саженец, который прожил на Украине три года. Ступина Ольга, глава организации «Воля громада Казахстана». Там, особые, особые условия, условия как-то его кстати, удобря удобрять, как-то как часто поливать, что-то вот такое. Его нужно поливать и опрыскивать, и мы будем это делать каждый день. Люди, например, висяковых службовцы Зато, вы не знаете, О. что вы сегодня, что вы для такую акцию? Мы рассылали это приглашение, мы публиковали его в Фейсбуке, мы отправляли его в медиа и надеемся, что люди Зато знают. Телефон. У вас високопосадовці там серед запрошення? Е, на жаль, високопосадовці на народні акції ходять ходять не завжди, mm -hmm. е, тому ну, сьогодні їх тут немає. Але вони були запрошені? Вони були запрошені, так. Проігнорували. Проігнорували. А скажіть, будь ласка, а як щодо звичайних перехожих вони не всі можуть дістатися сюди? Чому от таке місце положення? Е, місце положення таке, тому що тут. Можна садити, тут росли дерева, тут вони ростуть, тут нема комунікації, які вони можуть пошкодити, тому ми вибрали це місце положення. І ще одне: сьогодні в нас день десантника, Ця дата вибрана не випадково. І е, день десантника в нас, в нас дуже багато загиблих е, з різних бригад десантних, і е, наші десантники е, дійсно герої. Вони знаходяться на самій передовій, тому ще в пам'ять додаткова пам'ять про загиб... загиблих десантників, ми вибрали цю дату, 2 Друге... серпня. Зараз председатель організації місто нас, вийшла на Майдан. Ті які вийшли на До нас День це наш праздник. його. погибшим десантником. Ну, почему десантник? Потому что первые, кто вышли на Майдан и одели свои береты, было десантники. То есть мы одели свои голубые береты, мы их не снимаем. Не собираемся с ними. А насколько надо вот проводить такие мероприятия? Ну, я считаю, такие мероприятия нужно проводить только хотя бы из-за того, чтобы... Ну как, Ну, только нужно воевать, не нужно делать Мир, добро. Посадка дерева для меня, ну, я могу сказать честно, на первый раз в жизни сажаю дерево. Мы стояли здесь на Майдане, где палатка сейчас возле стела сгорела. Там стояла палатка, она сгорела. То есть на сегодняшний день у нас стоит деревянный домик, на котором написано, пришли первыми, идем последним Мы никуда не уходили, мы на месте, мы ждем окончания. Вопрос о музее, именно Майдана, стоит открытым. Внучкой, да. дерево посадил.